больше я в эти стены не попаду. Но прошел год, меньше года прошло, и я ходила на отметки. Я сначала держалась на страхе. Мне сказали, что надо ходить на группу терапии. Ну, я, естественно, не последовала этим рекомендациям, потому что как бы, мне же некогда, да, мне надо восстанавливать все сферы своей жизни. И, там, дом, быт, все остальное, работу. Я поддержалась немного на страхе, ну, от того, что последствий, да, вот этих. И потом благополучно как, ну, не развязалась, я просто начала бухать. И раз опять не прошло, я опять оказалась на Серошева. Ну, второй раз уже не так страшно, да. То есть я уже знаю, где тут, что тут. Какие процедуры, какие-то там виды. Ну, уже как бы так. Вот. И спасибо огромное специалистам, вот Антон, тоже анонимный. Он у нас вел группы. Они немного шаговые, терапевтические. Ну, он как-то пытался нас там раскачать, что-то объяснить. И по выписке он меня и эту женщину привел сюда, вот на станционку, в эти стенки, на группы. Я вышла, естественно, я вообще ничего не соображала, ничего не понимала. Но как бы я поняла уже, я вот тогда, наверное, введу этот первый шаг, может быть, даже и до этого. Просто я не знала, что делать. То есть я понимала, что мне пить нельзя, а как бы, что с этим делать, я не знала. То есть я держалась на зубах, там, за работу, за еще что-то. Но в какой-то момент щелкало что-то вот так вот, и я себе разрешала, и ходила конкретно за тобой. И быстро ужасно. Вот. Начала ходить на терапию, проходила. Попала на семинар. Мне, кстати, вот когда я лежала второй раз, там девочек уговаривали лечь под направлением. И я такая думаю, что ко мне не пристают? Всех уговаривают, все там думают, все там это. Думаю, что ко мне не пристают, что меня не упаковывают там на эту Полину? Ну, как-то все ребик, там что-то боятся. А ко мне не подходили, я не понимала. Ну и ладно, у каждого свой путь, как бы все по-разному попали сюда. А вот, когда я начала ходить сюда на станционку, на терапию, я попала на семинар по шагам «Трезвое Рождество». Приглашенных спикеров не было, были все местные, хабаровские, кто-то, может быть, с Благовещенска был. Но рассказывали вот люди, что они трезвые, они счастливые, про какие-то шаги, а что шаги, куда шаги. Ну, прочитала этот список, да, все эти 12 шагов. Ну, вроде понятно, вроде бы по-русски, а вроде ни хера не понятно, там, почему люди вот читают какую-то книжку, да, она такая не маленькая, вроде простая. Вот, и остаются трезвыми. Мне на семинаре подарила женщина книжку эту, и как-то я ее так положила в сторону, то есть не пошла я шагать сразу. Было очень много предложений. Предлагали пошагать разные спонсоры, разные наставники. Ну, почему-то вот не было, может быть, готовности такой. Но потом я на этом семинаре я познакомилась с женщиной, у нее немного срок трезвости больше, чем у меня. Потом я с ней встретилась весной, она пропала, то есть вот в январе мы с ней познакомились, весной я с ней встречаюсь, я вижу, что она изменилась. То есть у нее вот этот блеск в глазах, она радостная, счастливая, свободная. Она говорит, я шаги прошла, я, ну, клево. Вот, у меня в то время уже наладилась, работа появилась, как-то более-менее, ну, считай, полгода трезвости у меня было. Я ее попросила провести меня по шагам. Она согласилась, и я вот прям отчетливо помню, я собиралась на море. Мне первый раз в жизни дали, ну не первый, ну короче за долгое время на работе мне дали отпускные, дали законный отпуск, говорят, вот тебе полмесяца, иди отдыхай. И я так сижу дома разруха, там смеситель сломанный, вода из-за этого не течет, обои ободраны, думаю, ну что делать, как бы съезжу на море. И поехала на море к активно употребляющей подружке.
И спонсор об этом знала, и вот тоже вот одно из проявлений высшей силы, то, что она говорит, да ты чудом вообще вернулась оттуда трезвая, вообще чудо просто, что ты поехала и вернулась. Я помню вот эти вот состояния моей вот такой вот прям эйфории, радости, счастья, когда я там плюхалась в этих волнах, как ребенок, песок, солнце, там я трезвая и как бы, ну вот прям кайфово мне было. Я вернулась, все, и мы пошли шагать. Шагали довольно-таки долго, ну, никуда не торопились, где-то на 3-м шаге. Ну, то есть первый шаг я уже поняла, да, все, что я пришла с первым шагом в программу. Но все-таки мы книгу прочли от корки до корки, выполнили все, что там нужно, все сделали. Где-то на 3-м шаге, вот обещание программы, да, что там, у меня вот, я вижу это как обещание программы. Мне звонит, ну тоже проявление высшей силы, мне звонит мой бывший начальник, с которым давно не общались, ну так, виделись там. И он говорит, возвращайся, и как бы это моя любимая работа, она мне очень нравится. Он говорит, возвращайся, и я вот как бы не выложу, если что, так, ну, работать. Я звоню спонсору, ну, естественно, поговорили с ней, обсудили, и я вернулась. То есть у меня появилась вторая работа, моя любимая до сих пор. Работаю там. И на 3-м шаге, когда мы вот уже встали на коленки, все отдали Богу со спонсором, помолились. Конечно, это все, как сказать, не сразу, да, доходит, что все отдаю Богу, но спонсор сказала там, каждый месяц изо дня в день утром проснулась, встала на коленки, помолилась молитве 3-го шага там, и только после этого там пошло дальше. Как бы не сразу я все отдала, и до сих пор не все отдаю. То есть где-то все равно у меня своеволие, где-то все равно какие-то у меня какие-то страхи, да, можно сказать, какие-то сомнения. Где-то рулю сама, понимаю, что рулю херово, а отпустить не могу. Вот. На 3-м шаге, ну вот когда проходили 3-й шаг, у меня там по здоровью поставили рак груди. Всякие мысли были, была желчуга дикая, периодами нападала. Ну, также спасибо вот огромное вот спонсору, то, что она не дала мне передышки. Я ей говорю, как я буду, блин, у меня 2 работы, куча анализов, которые надо пройти перед операцией, там вот это все, там мне некогда, я там дома спать не успеваю, жрать не успеваю. Она на все время даст, вот Бог даст, все будет хорошо. И реально на все хватало времени, и не было желания выпить вообще. То есть было желание забить на программу, там, замотаться в одеяло, сидеть дома неделю, там телевизор смотреть, ну, не думать, да, ни о чем. Но как бы вот спонсор, и только вот благодаря Богу я, наверное, не забухала, ну, не было желания. Не остановилась, пошла дальше. И это мне дало дикое спокойствие у меня было, когда я пришла на операцию. Я помню, спонсор, наверное, даже больше меня психовала, нервничала, как там, что там. И на работе девчонки такие, а что, когда у тебя операция? Я говорю, завтра. Они такие, ты ходишь вообще спокойно? Ну, то есть вообще вот это вот спокойствие, оно пришло, ну, вот в программе, мне кажется. Я намного спокойнее стала. Вот. 4-й шаг, да? В 4-м шаге у меня очень много отвалилось обидок, очень много всяких непоняток. То есть он реально помогает заглянуть в себя, разобраться в себе. И мне после 4-го шага намного легче стало и жить, и на мир смотреть по-другому стало. Ну, как бы проще. Вот. 5-й шаг, 5-й, 6-й, 7-й. Ну, обычно говорят, что надо его проходить в один день. И я помню, 5-й мы сделали. Сбросить камень мы не читали со спонсором. Ну так, прошли. Я уже сама потом читала. Но вот, сделала 5-й шаг.
там же надо прийти домой, взять книгу с полки, там все вот это вот. А у меня какие-то дела, что-то беготня какая-то. И я уже потом поздно домой пришла домой, села такая и спонсору пишу, какая же я все-таки вообще сволочь и дрянь. И все в этом духе. Она ничего, не переживай, шагаем дальше. Ну и как бы ладно, с этим переспала, с этими мыслями. Понятно, что надо что-то делать. Ну, программа у нас, она и нацелена на действие, да, то есть не только прочитать книжку и все, помотать головой к спонсору, а именно надо разбираться и надо действовать. Тоже вот проявление высшей силы, Бога. Когда я проходила 4, я не общалась с отцом вообще очень долгое время. Ну, то есть просто вот совсем не общались, он живет в другом городе. И он мне позвонил сам, когда я проходила 4. Я спонсору тоже, у меня что со спонсором. Звоню спонсору, говорю, вот представляешь, так и так, говорю, он мне позвонил сам, как бы мы начали общаться. Ну, то есть как будто бы ничего не было, без всяких обид, без всякой ругани, то есть привет, как дела, там, как старые, ну, как будто вот отец, и просто давно не общались. Потом уже, когда пошла 8, мы составили список, у меня пришла готовность сделать ему 9. Я ему позвонила по видеосвязи, ну, естественно, предварительно предупредила, что у меня разговор к нему, сделала 9. Вот. И 9 делались у меня по-разному. Какие-то делались вообще спонтанно, то есть вообще не... Даже если, допустим, ну, в списке не было этого человека, то трах, бах, вот человек стоит передо мной, и быстро-быстро помолилась, и, ну, то есть вот они все, звоню спонсору, потом, вот только 9 сделала, она, вот видишь, вот, то есть вот Бог рулит, и все складывается, все в елку, все так, ну, все круто получается. Очень тяжело было, вот у меня была 9 тяжелая, я к ней готовилась где-то полгода, может быть. Ну, я готовилась к ней даже, наверное, когда пошла в программу только. Потому что понимала, что надо ехать в другой город. Соответственно, материально готовиться, и морально, и было тяжело, но съездила, и тоже все в елку получилось, все вот, то есть были там всякие заморочки, но все вообще сложилось. Ну, даже вот пример, я еду туда, мне там жить негде, останавливаться негде, родственников там только нет, и с ними не общаюсь. Мне звонит совершенно левый человек, мой давний знакомый. Говорит, да не надо тебе ни гостиницы, ни хостела, ничего вообще. Я тебе дам ключи, и будешь там в квартире жить. То есть вот просто пустая квартира там. И я тут же спонсору, вот я боюсь, я не знаю, а чего, кого надо. Езжай ты уже, все. Мы с ним встречаемся, он мне просто отдает ключи, ни копейки денег, и я там в этой квартире живу, занимаюсь своими делами, потом просто перед отъездом встретилась, отдала ключи и все. То есть, ну, вообще вот все вот как-то так слаживалось, складывалось, все хорошо и замечательно. Вот, программу прошла, где-то шаге на 8, на 9, наверное, ездила на стройку, уже несла весть, как бы по 12 шагу. До сих пор занимаюсь этими делами, хожу по 12 шагу. Ну, как говорится, у нас не 12 шаг, а по 5 традиции информирую население о том, что есть у нас такие замечательные группы. Но самое главное это дело не в группе, а действительно брать спонсора и идти по программе. Просто проходить эти шаги и делать действия в отношении себя, меняться внутри, делать внутреннюю работу. Ну, а потом уже помогать другим людям, там, где ты только можешь. Вот. Ну, пожалуй, наверное, на сегодняшний день все. Спасибо. Спасибо. Ну, сейчас 2 часть вопросы и ответы у нас. Давайте вопросы какие. Скажи, пожалуйста, Каковичка Ольга, говоришь, 9 самая тяжелая, да?
Ну, у всех по-разному. А для меня, допустим, я говорю это сразу, это только мой опыт, у всех людей по-разному. Говорят, на 4 улетают, на 9. Улететь можно вообще, мне кажется, когда угодно. Хоть там в самом начале книжки, хоть в самом конце. Ну, неважно, можно и книжку по 300 раз читать. Мне было тяжело на 4 шаге. Меня прям спонсор проламывал в некоторых вопросах, то есть мы разбирали мои обидки. Ну, 4 это вот заглянуть вовнутрь себя честно. Честно надо быть. Самое главное в программе это честность, готовность, непредубежденность. И, может быть, слышали такое: соглашаться, не соглашайся. То есть мне спонсор говорит: вот, посмотри, вот, ну, я ей раскидываю ситуацию, она мне разворачивает с другой совершенно стороны, а у меня броня такая, что я такая: да, все понятно. Она говорит: да я вижу, что тебе непонятно, и пока ты не поймешь, мы дальше не поедем. То есть вообще, если ты вот этого сейчас не понимаешь, тебе как бы вообще делать нехер в программе. То есть как бы она меня прям проламывала. Я ей потом звоню, когда я уже сама начала спонсорить, или когда там где-то на группе я ей звоню, такая: вы представляете, она: я тебе это говорила, ты чё? То есть глаза были, ну не глаза, уши не слышали просто, вроде бы и сейчас до сих пор есть такие моменты. А 9, ну чисто страшно, не страшно было, тяжело было делать. Но оно, просишь у Бога, молишься, просишь силы, готовности. И все, и оно делается. И когда уже есть эта готовность, я не горю желанием бежать там. Естественно, это все со спонсором обговариваешься и готовишься. То есть не просто так, ну, у меня по-разному было, я же говорю, что у меня такой опыт, что просто люди попадались, вот человек, вот он все уже. И я вспоминаю, вот видите, у меня в списке не было. Вот, ну, как бы все, Бог дает, и все складывается. Спасибо, если ответила. Мама, алкоголик, наркоман. Наташа, расскажи, пожалуйста, про коннект с Богом. Не то, как у тебя сейчас обстоят дела, но более интересно, как у тебя это обстояло до программы, как ты искала и что есть сейчас. До программы, когда я еще употребляла, я с чего-то решила, что мне надо пойти покреститься. Вообще у меня отец мусульманин, мама православная, и у них всю жизнь какая-то была борьба. Ну, у мамы, наверное, был некий страх по поводу того, чтобы меня покрестить. Ну, хотя она православная, сама крестик носила и была крестной матерью. А отец мусульманин, и он почему-то считал, может быть, и до сих пор считает, не знаю, что у меня надо там мусульманство, короче. Ну, это моя вера. Вот. Я почему-то решила уже взрослая, что мне надо покреститься. Я отходила в храм Невского на Белоснежке, там, недалеко. Отходила там 3 выходных дня, прочитала Библию полностью, ну не полностью, там, но это. Вот. И покрестилась, приняла христианство, и я как бы крестилась как-то осознанно, у меня это все было, что я прям там вела диалоги во время вот этого таинства всего с попом, который все это делал. Вот. Но, естественно, чудо-то не произошло. Я как вышла, сигарету в зубы и пошла. Вот. Но вообще сейчас я считаю, что Бог, Он и внутри, и когда вот мы со спонсором книгу прочитали, проходили. Ты веришь? Я, естественно, да, я верю. Сейчас у меня совершенно другое отношение. Раньше я приходила в церковь, и мне почему-то там плакать хотелось, не знаю почему. Вот. Тяжело мне как-то там было периодами. А сейчас я уже в церкви давно не хожу. Ну, я и тогда-то не то, что покрестилась, и давай каждую неделю там посты соблюдать и ходить. Я понимаю, что Бог внутри. И вокруг меня, и внутри меня. Что Он со мной. Спасибо. Спасибо. Даша, у меня такой вопрос. Вот
продолжение этого вопроса до меня, который был. Есть разница, да, вот, либо ты тогда, да, когда крестилась, вот у тебя было какое-то другое понимание же, да, вот насчет, а в программе, естественно, другое понимание, я так понимаю, это разные вещи. Конечно. Я и тогда-то, ну, я пошла, покрестилась, и все. Ну, иконки. Мне мама подарила икону давным-давно маленькую. Я с ней ходила, она у меня до сих пор с собой. Ну, как-то вот церковью, ну, вот не мое это. Мы когда еще, я же вот как эгоистичная, эгоцентричная какая-то, своевольная. Мы пошли с подружкой вот перед тем, как покреститься, надо специальные рубахи покупать. Стоит очередь, ну, в этой лавке церковной, я стою такая, а почему у вас штанов нету? Ну, вот, блин, ты молча купи, блядь, и иди уже, да, крестись ты как бы, ну, вообще соблюдай там какие-то эти. Она на меня наехала, я еще и в ответку ей что-то там понаговорила. Ну, то есть такое вот все, своевольное, все такое вот, какое-то такое. Вот. А сейчас, вот сейчас по-другому совсем. Я не отрицаю православие, не отрицаю другие веры. Как-то, ну, я не знаю, вообще Бог един, ну, для меня. Нет у меня такого, что там где-то то, где-то это. Ну, у всех свой Бог просто. Оно же все одно и то же. Вера это. Все равно человек всегда во что-то верит. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Наташа. Всем привет, Саня. Привет, Извиняюсь за опоздание. Ну, такой вот вопрос, но он не хитрый, он простой. Как ты делала 7-й шаг? И как ты его применяешь сейчас по жизни? 7-й шаг. Мы, естественно, со спонсором на коленках молились. Все. Но и я сейчас вот пока вначале чуть-чуть спикерила, ты сдал. Я говорила, что да, мы там все отдаем, все грехи, там, ой, все плохое, да, там, и начинаем, мы же выписываем список всех своих недостатков, и теперь недостатки меняем на свои хорошие качества и начинаем как бы вот принципами вот этими владеть. Но не всегда это получается же. То есть я утром просыпаюсь, и я отдаю всю Богу, помолилась там, да, и в 7-м, ну вот помолилась молитвой 3-го шага, 7-го шага. Но не всегда это все получается. Прям не всегда совсем. Все равно же начинаешь рулить по-своему, что-то придумывать. Но к батюшке не ходила, да, перед 7-м шагом в церковь? Нет, не ходила. Нет, понятно, ладно, спасибо. И еще, ну тоже, в принципе, по 7-ке, принятие смирения. Как то вот сейчас получается у тебя, ну, сама видишь, у нас народ разный. Получается всех принять или кого-то, знаешь, так, там нахуй. Но вообще программа-то нас учит любить всех. Всех вообще, всех без разбора. Но мне, не могу я всех любить. Прям вообще вот, что я вышла, свечусь и всех люблю прям. Я не могу так. Не, ну не любить, а вот ну, принять его. Но я таким, пытаюсь, как он есть. если я хотя бы не могу, как сказать, не могу совсем вот прям... У меня нет таких людей, которых я прям ненавижу, прям вот сижу и думаю, вот тварь, вот сука прибила бы. Вообще таких людей нету. В моей голове люди не живут там месяцами, годами там. То есть у меня, может быть, в 4-ке такие были, я уже сейчас не помню. Но как бы есть человек, ну неприятен. Ну неприятен, ну и ладно. Как бы, то есть я не акцентирую. Ну, короче, не заморачивайся, да? Да, я вообще не знаю. Спасибо. Спасибо. У меня вопрос такой, ну, как бы, я не знаю, ну, если не хотишь, нет, не отвечай. Я так понимаю, это с анонимным, как бы, да, у вас, ну, семей, ну, вот, живете, да, вместе с анонимным? Пытаемся. И как бы, когда как бы в программе уже познакомились с анонимным или еще были до программы? Ну, вот это началось как-то. Я с ним познакомилась на терапии, наверное. Это же как-то тяжело, да, вот, ну, получается, когда в программе, да, и вот, ну, заводить знакомство. Знакомство заводить вообще легко. Мы же ходим по 12, знакомимся везде, вокруг с людьми общаемся. А по Не поводу... мешало тебе, да, это как бы выздоровление, вот это? Я вообще этого и не планировала, никаких проживаний совместных и всего такого. Ну, так получилось. Получилось, да получилось, не знаю как.
как Бог дал. Да. Женя, ты себе почву готовишь, да? Да не хочу почву, я уже всем, что не почву-то готовлю. Да и уже неохота мне такого же, ну, в смысле, алкоголика, как я. Не зарекайся. Ну, конечно, да. Ну, вопросы еще, ребята. Потому что здесь замучаю. Тоже такой вопрос. Вот ты говоришь, это, у тебя мусульманин, да? Да, папа мусульманин? Как он к этому относится, вот, к этой серии? Но у меня отец, мое употребление родители не видели вообще. То есть отец меня видел, сейчас, наверное, не соврать бы, немножко пьяненькой в школе. То есть это очень давно было. Я его не видела лет 20. Он живет в другом городе под Уфой. Сейчас у него, он приболел очень сильно. Инсульт у него был, или что, я не знаю. Он в больнице. То есть он меня такой не видел. Мама, царство небесное, ее не стало. Она видела меня один раз, и мне до сих пор за это очень-очень стыдно. И я ходила, я уже, как мамы не было в живых, я делала 9. Один раз она меня видела в усмерть, то есть меня принесли домой, прям принесли. И, то есть меня принесли, мне положили, а я же, блядь, как кура без головы. Еще начала носиться по всему дому, что-то там доказывать брату там. И мне мама на утро говорит: Наташка, это что такое было? И мне за этот поступок очень-очень стыдно. То есть они не видели, как я тут фестиваль езжу. Но с отцом я ему делала 9. Естественно, я не буду ему наносить ущерб, рассказывать, что ты знаешь, батя тут херачила хлеще, чем ты там всю свою жизнь. Там, хотя я не знаю, там мериться стаканами смысл. Вот, но то, что у нас проблема алкоголизма в семье, он знает. Но он все равно у себя там: дочь, а ты у меня молодец, дочь, ты молодец там. У меня брат алкоголик тоже, но он не шагает, но я когда с ним разговаривала, он там на брата начинает, и я говорю: пап, это болезнь. И как бы я ему потихонечку, там, я говорю: извини, у нас бабушка пила, ты бухал, там, ты, то есть накидываю. И он такой: ну я-то так не пил. Я говорю: откуда ты знаешь, как ты там пил, как он тут пил? То есть что мериться-то, кто столько выпил? Это болезнь, и то есть я ему как-то пытаюсь объяснить. Я до сих пор не знаю, хроническая она, не хроническая, неважно там, мне кажется, неважно, какая она, хроническая или приобретенная. Главное, что она есть, и надо с этим что-то делать. И все. Спасибо. Вопрос тоже у меня. Вот на первом этапе, да, с первого, например, до года, да, вот эмоциональные качели были, и как они проявлялись, и после года как бы стали эмоциональные качели уменьшаться, или, понимаешь вопрос, да? И как они проявлялись вообще, эти проявления? Мне на первом году очень помогали группы. Первые полгода я ходила на группы. И мне, наверное, вот они помогали бороться, да, со всем этим. Но эмоциональные качели, что вот в этом плане? То есть я пошла в программу, на кого мне обижаться? Я когда пошла в программу, я жила одна. Я понимала, что на кого обижаться, да, вот я сижу в расхераченной квартире, да, без ремонта, без денег, на кого мне обижаться, на кого мне психовать? Только на себя. Ну что я там, поорала, что я могу сделать со психу? Пойти набухаться, блядь, вообще не выход. И я начала работать с людьми, в сфере торговли. То есть там меня калили. И когда я уже в программу пошла, я спонсору говорю: ё-моё, то есть пиздец. Вот эти проговоры очень хорошо помогали. Она говорит: Наташа, у тебя очень вообще прямо шикарнейший тренажер для смирения. То есть я работаю, ко мне подходит какая-то бабка, там начинает что-то там меня носить. И я же не могу ее послать, да, я как бы на работе.
И я там, ой, да, там, вот. И потом я уже заметила, что когда уже в программе уже понимала, что, к чему в программе. Я уже шла не работать, а шла быть полезной людям. Не деньги зарабатывать, а реально надо помогать людям. И то есть, если сначала могла там через зубы кому-то ответить так, что человек просто отвернется и скажет, ну и нахер, лучше лишний раз не переспрашивать, то в конце, ну сейчас даже мне даже приятно помогать людям. Спасибо. Ну, я так понимаю, что чем больше срок, да, ты к этому приходишь сама постепенно, да, вот к этому смирению, вот этому, да, вот когда вот эти свои эти обидки, вот эти, да, вот, взгляды на мир, да, вот это уже меняется уже как бы. Вот это, да. Я вот по себе смотрю, и я могу наорать, могу нахер послать. Как бы до сих пор это никуда не делось. Конечно, я думаю, что психика-то моя успокоилась, да, то есть или в употребе, я ее ушатывала вообще в хлам. С будуна вот эти состояния вспоминаю, там тревожности, когда там боишься в магазин выйти, там, что на тебя все смотрят, там какие-то. Психика успокаивается. Там тоже давление, там, да, оно же тоже как бы вот способствует, да, когда вот эта тахикардия, тогда я думаю, тоже вот это вот состояние. То есть я не пью, у меня организм и физически, и психически восстанавливается. Ну и программа, конечно, очень большие плюсы дает, очень большие в этом плане. Спасибо. Спасибо. Наверное, еще один вопрос. Наташа, скажи, пожалуйста, а вот когда ты шагала по шагам, бывало ли такое, что что-то не понимаешь или не получается тебе, начиналась нервоз, псих, да нахера, мне это надо, вот такое бывает состояние? Я говорю, вот у меня один единственный раз и И мне как нравилось ты заниматься, вы знаешь, я занималась и по Zoom, по видеосвязи со спонсором, и встречались у нее, это одно из условий спонсора было, что мы встречаемся либо у нее, либо по видео. И какие-то шаги, она говорит, вот завтра во столько ты приходишь ко мне. И это такое вот, я никогда в детстве этим не занималась, знаешь, вот такое чувство, как будто бы ты идешь к репетитору, короче, в школе. И она тебе такая, вот сейчас мы чайку попьем, все там, давай открываем наши книжки, тетрадки, все обложились. Она мне все там популярно объясняет, все там сидим, читаем, зажили-были, поговорим там. То есть я пришла к ней на час, а в итоге там просидели там полдня. И как бы все это легко и понятно, и доступно. Но один раз, вот я говорю, когда вот у меня была желостюга, когда мне сказали, что у меня рак, у меня операция, и я спонсору, ну, естественно, кому мне жалиться, я жалилась ей. И она такая, Наташ, ты что там плачешь, а я, блядь, телефон этот, сука, не могу, короче, выключить. Ну, ты что там, я такая, ну, в смысле, думаю, вот тебе бы сказали такое, как бы ты там вообще себя вела. И она такая, ты что там, ревешь, что ли? Я такая, блин, думаю, ну, короче, выключила телефон, поревела, успокоилась, да и все, и дальше пошла. Тогда у меня было, ну, один раз, но не было желания пойти не бухаться. Спасибо. Спасибо. Ну, еще вопросики. Да читай уже, спасибо. Ну, что-нибудь в заключение? Скажешь. Шагайте, это очень интересно. Программа еще вот, когда проходишь программу, уже начинаешь с спонсором, она по-другому вот прям работает на отдачу. И некоторые начинают, вот я пройду программу, но спонсорить я не буду, да, или там по 12-му шагу ходить я не хочу. А мне кажется, это приходит само по себе, желание отдавать, желание ходить в отделение наркологии, помогать девчонкам, даже с кем-то делиться после группы, вот так вот постоишь в курилке, поговоришь с девчонкой, и вроде бы смотришь, что она зацепляется, там, просит сама номер телефона, от этого вот уже как-то хочется помогать людям даже, прямо прикольно. Или когда видишь, что
там подспонсорные, да, вот как ты просто смотришь, как у людей загораются глаза, как они меняются на глазах, вообще круто, прям кайфово. Но тоже печально, когда приходишь по 5-й традиции, а там девчонки с заплаканными глазами: Наташа, ты меня же подождешь. Я говорю: да я-то никуда не денусь, ну как бы если что, только сюда. Говорю: да, выходи, пиши, звони. Это, конечно, грустно. Ну, такая у нас болячка. Никто не застрахован. Спасибо. Спасибо. Саня алкоголик, ну да, ну и так, последний тебе крайний вопрос. Традицию-то ты делаешь или как? Я не читала традиции, не изучала. Да это не про Но то, как бы да. я же участвую в жизни сообщества как могу. И ты считаешь, что этого достаточно, да? Ну, пока нет. Я считаю, что надо все равно пройти традиции, я уже на пути к этому. То есть у меня есть спонсор, который меня проведет по традициям. Моя спонсор просто меня дала шаги и передала, и все. Она сама не изучала, поэтому то есть только шаги и все. Была шаговая группа по традициям, но я там не присутствовала, потому что, ну, работа там, все. Вот. Но сейчас вот обговорила я со спонсором, что почитаем. Ну, то есть я нашла человека, который меня проведет по традициям. Но я пытаюсь активно участвовать, насколько могу, в жизни сообщества. Вот поэтому у меня может быть и 2 группы, как и у тебя. Ну, как бы, У меня 4. ну, видишь, Или 5. круто. Я, короче, везде я сижу. Ну, Ну, это ты же же хорошо. тоже молодец, да, я что-то сижу, потому что мы со спонсором, когда вот шаги сделали, он мне сразу: ты как насчет традиций, будем проходить или как? Я думаю, да, пока я в этой, короче, в полосе иду, да, я вот делаю, там шаги закончил, надо и традиции, ну, сразу пошли. Но у меня, видишь, у меня спонсор, она тоже шаги не изучала, но у Ну нее да, все да. на практике, все прикладное. То есть она активный член и на ЕГЭ, и везде, ну ты же сам знаешь. Вот, как бы, но она традиции не изучала, вот именно что вот она прочитала все прикладное, да, вот книжку взяла, почитала традиции, она тебе раскидать может по этим традициям прям вообще очень даже хорошо. Чего, кого и куда, зачем. Да, ну Но чисто ну как вот как надо, да, что сели, изучили. Я вот хочу этим заняться, что вот прям сели, изучили, что сказать: да, меня провели как по шагам, так же по традициям. Ну, я тебе по секрету скажу, 3 месяца ты их пройдешь, неделю по одной традиции, Да, я не думаю, напрягаясь что ничего. как бы, Бог даст, и уже как бы. Да, если попросишь. Ладно, спасибо. Спасибо. спасибо, Наташа, за спикерскую. Будем заканчивать.